Смело идти к вершинам знаний. Клянемся! Словом и делом приумножить славу физико-математического лицея-интерната. Клянемся! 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 Традиционное произнесение клятвы верности и передача заповедей лицеиста младшим товарищам. Физико-математический лицей в новом учебном году принимает почти 250 учащихся с 7 по 11 класс. В своих муниципалитетах эти девочки и мальчики успели отличиться в точных науках и к новым свершениям готовы. У меня очень хорошее настроение сегодня. Последний выпускной класс, и хочется запомнить этот день навсегда. К новому учебному году лицей подготовился основательно. Усовершенствовали в первую очередь систему безопасности. Здесь установили дополнительные камеры, оборудование для оповещения и контроля за доступом. Отремонтировали жилые комнаты и учебные классы. Полностью обновили кабинет информатики. Теперь, по словам директора, можно смело реализовывать новые проекты. Кстати, в этом году лицей начнет активное сотрудничество с технопарком. Предмет технология будет проходить на базе кванториума. Вы все-таки, ребята, одаренные. Так или иначе, жизнь вам подарила определенные способности. Безусловно, большой труд будет вложен. И, конечно, те способности, которые есть у вас, это может быть только 5% от того таланта, который вы сами себе будете развивать. Но я хочу, чтобы в жизни никогда не забывали о тех, кого Господь не наделил такими способностями и таким даром. Чтобы те, кто, к сожалению, меньше в этом разбирается, чем вы, конечно, имели от вас непосредственно в жизни помощь. Нужно делиться своими способностями, нужно щедро одаривать окружающих. И тогда, поверьте мне, ваши знания, способности, умения приумножатся многократно. День знаний в лицее не обошелся без сенатора от Коми Валерия Маркова. Он один из основателей учреждения. С 1996 года именно тогда был открыт лицей. Марков – постоянный гость на главных событиях физмата. Не забывайте, что у вас есть родной дом. А то иногда бывает, что тут кажется лучше. Нет, дома всегда лучше. Но лицей – это второй дом для вас. Лицеисты – постоянные участники крупных интеллектуальных состязаний. В прошлом году один из ребят заслужил золотую медаль на Международной олимпиаде по физике в составе сборной России. Очень рады мы результатам детей на государственной итоговой аттестации. У нас есть 100-бальники, у нас 5 медалистов, 1 золотая медаль и 4 серебряных. Всегда медалистов немного, но их качество на самом высшем уровне. И всегда они подтверждают результаты на государственной итоговой аттестации, получая свыше 90 баллов за каждый предмет ЕГЭ. А в этом году лицей вошел в топ-300 лучших школ России. Критерием отбора было поступление выпускников в ведущие вузы страны. И сегодняшние 11-классники готовы вновь подтвердить рейтинг. Желал бы поступить в Московский государственный университет, либо в Новосибирский государственный университет. Пока приоритет отдаю московскому. Скорее только потому, что это ближе к центру, потому что там учебные программы по химии одинаковые примерно. В силах своих уверен? Конечно, уверен. Впрочем, настраиваться на новый учебный год школьники будут не в стенах родного лицея. Первая неделя пройдет в лагере «Гренада». Для физмата это уже добрая традиция. Студентов опорного вуза Республики Сыктывкарского университета имени Петерима Сорокина с Днем знаний поздравила спикер Госсовета Коми Надежда Дорофеева. Она вспомнила, как ровно 40 лет назад сама стояла перед крыльцом СГУ. Тогда их напутствовала первый ректор вуза Валентина Витязева. Память о том дне, как и отношение к преподавателям, остались неизменными на всю жизнь. Я хочу обратиться к вам, первокурсники. Уважайте своих педагогов, цените своих педагогов, потому что именно они все эти годы будут самыми верными вашими товарищами и наставниками. Дорогие первокурсники, плох тот студент, который не мечтает стать академиком. Это слова из той клятвы, которую давали мы 40 лет назад и которую вы сегодня будете тоже принимать. Праздничная атмосфера не мешает говорить о серьезных вещах. Гости отмечают, студенты для региона – стратегический ресурс. Член попечительского совета вуза Владислав Рудой напомнил, чтобы быть востребованным, важно все время совершенствовать свои знания. Сам он, к слову, в свои 65 тоже поступил в университет, в магистратуру. Поймите правильно, нам нужно грамотные, профессиональные, компетентные специалисты. Национальная система квалификации, которая сегодня работает, внедряется новые профстандарты. Их уже очень много. И очень важно, чтобы вы соответствовали этим требованиям. После большой общевузовской линейки студенты разошлись по своим институтам. Для них началась полноценная студенческая жизнь, самостоятельная и оттого очень волнительная.
Депутат Госдумы Ольга Савастьянова первый день осени тоже встретила в Коми. На праздничной линейке в Сыктывкарском гуманитарно-педагогическом колледже она пожелала новоиспеченным первокурсникам плодотворных учебных дней и удачного трудоустройства. В этом году ряды студентов одного из старейших колледжей Коми, СУС «Ровесник Республики», пополнили 363 человека. Цифра рекордная для приемных кампаний последних лет. Мы наблюдаем вот эту тенденцию не только у нас в республике, но вообще в стране, что все больше ребят выбирает профессию педагога. Для нас это очень важно, потому что в ряду всех остальных профессий все-таки, как и профессия врача, и профессия педагога, она требует слишком особенных качеств, и мимо только иметь одно желание, этого крайне недостаточно. Нужно все-таки очень многим обладать для того, чтобы посвящать себя такой очень непростой миссии, как работе с детьми. Свой ключ знаний получили и студенты Сыктывкарского политехнического техникума. В этом году здесь впервые открыли группу «Инфокоммуникационные сети и системы связи». Специальность входит в топ-50 профессий. Для того, чтобы открыть данное направление, мы существенно обновили материальную базу, выполнили косметические ремонты. Но для дальнейшего трудоустройства, естественно, заключили большое количество договоров с ведущими предприятиями сферы связи и коммуникаций в нашей республике. Профессия интересная, достаточно сложная, но востребованная. В Коми работает 23 учреждения среднего специального образования. Всего же среднее профессиональное образование в этом году выбрали больше 5500 студентов. Евгений Стокос, Таисия Жакова, Виктория Палкина, Вячеслав Беспалов, Василий Янин, Денис Будрин, телеканал Юрган, Сыктывкар.